Сегодня мы разберем, чем же отличаются чугунные печи-камины от стальных, в чем же их плюсы и минусы, и что все же выбрать. Поехали! Извечный вопрос, которым задается заказчик, и не только, это материал, из которого будет будущий камин или печь. Что же все же выбрать? Чугун или сталь? Как правило, большинство потребителей делают выбор в пользу чугуна. Чугун действительно материал более жаростойкий, более теплоемкий, материал менее подверженный линейному расширению, более прочный и, конечно же, как вывод, более долговечный по сравнению с сталью. Но очевиден ли выбор в пользу чугуна? Давайте разбираться. Чугун более прочный материал, но минус чугуна в том, что из него не сделать печи-камины более сложной геометрической фигурой, как это можно сделать со стальной конструкцией.